маленько решила тебе снять свой тут огород. Тут вот уже отцвели пиончики. Тут кустиков 7. Тут вот клубника. Тут клубника, тут клубника. Там вот где беседка, это наших родственников. А вот тут, тут часть, которую я тут осваиваю. Малина возле забора. Ну, так потихонечку, короче, каждую неделю зреет. Это вот в прошлом году я усики понасажала. Здесь вот розочка. Ты знаешь, приехала, уже части обрезала, это отцвели. Ну вот, еще такой большой вырос. Надеюсь, тоже зацветет. Тут турецкая гвоздика отцвела. А вот мои выписанные розочки. Одна вот такая яркая, красная. Тут вот уже набрала тоже цвет. Такая вот яркая. Это у меня цинния. Наконец-то от нее улитки отстали. Вот такая вот яркая. Я вообще прям не ожидала, что они такими прям гроздями. Это вот это вот голубой нил. На следующей недельке, наверное, распустится. И тут между, короче, грядя у меня геранька ярко-красная. И вот этот вот ароматная такая красивая сорта, посмотрю. Вот это вот прям вкусная-вкусная. Вот еще махуська. Ну вот это, конечно, необыкновенная, гроздями цветет. Ну вот тут у меня уже флоксы пошли, пионы, это белая смородина. Тут вигела возле заборчика, смородина маленько подросла черная. Тля жрет. В общем, тут у меня бордельера пока еще не раскопана. Тут вот два яблочка в этом году будет. Это первая колоновидная яблонька. Вот уже какой получается 3-4 год, наверное, у нас живет. Черную смородину. Вот гортензия у меня так замерзла. И не хочет цвести. Я уже ее и кефиром, и молоком кислым полила. Смородинку собрала. Вот сейчас зеленым мылом. Видишь, сворачиваются листья. Опять есть какая-то. Ну, а тут вот родственников, считай, веранда. Ну, была общая. Теперь они себе забрали. И вот там вот, да, от края дома до забора тоже наше владение. В общем, развела тут целую эту перспективу. Вот здесь теплицу не стала делать. Честно говоря, вот целлофан жалко. И малина у меня тут поспевает. Я думаю, потом разберем тепличку эту. Хотела ее оставить под огурцы, но что-то думаю, что пока не будет. Надюшка тут горошек посадила. Малинку. Ну вот, кабачочки тут прут. Вот твоя круглая голова.